есть? у них вода. Соседи uh -huh. Ну мы не понимаем Но когда, не дай бог, здесь будут гореть Дугешины, вы не будете понимать их А потому, знаете, благодаря кому? Понимать. Можно одну секундочку? Познакомьтесь с этим человеком В течение года Этот человек Это вел я. переписку С районом, с городом вот это вот то, что было приведено в порядок. На столбики. Рибутского. Закопаны столбики господином Сенцовым, которым был главой администрации. Это было добито, добивался этого всего Дмитрий. Асфальт, нет. нет. асфальт нет, там вот не эти писали. зеленые столбики. И половину здесь незаконной стоянки газон. напротив Билы я Половина незаконной стоянки напротив Билы. Это все сделано. Полтора года. Ну вот здесь я не могу полтора года. Мы, не паразиты. Мы не паразиты. Ну смотрите, да. ну вы уже привлекли внимание. На данный момент. Нет, сейчас помогай. Сейчас решится помогайте. вопрос. Помогайте. Это закончится в 3 секунды. Вы не хотите подождать 3 секунды? Стоит 15 огнетушителей больших заправленных. Это все зрительные пятна. Это по-прежнему горит костер. Это не так. Ваше право, я не открываю кто. Oh yeah. Команда, вопросы, да ⁇ ёпта команда, я его гашу моментально. Две секунды. Вы я, довожу делаете? свою позицию. Абсолютно. Пострану на эмоциях. Не вы плавали, им дай волю, все. они натыкают до да, не на долог, Потому что это страна на сегодняшний бабло. Не, не Украина, а армии, нет, и Все, страна, это значит, все, все законы волшебные действия. В общем, вы нам, ни не, не нравится рынки. Он сказал, что наш город больше О, не будет. Мэр и Убрать всех, убрать всех. Будут скверы и парки. Кто видел вместо какого-нибудь снесенного базара сквер или парк? А теперь скажите, он сказал... А лук, я На Гличко недавно, неделю назад, в метро э, оболонь сказал, здесь незаконной торговли не будет. Есть пустые рынки. Идите торгуйте. На сегодняшний день, по прескуранту, я должен заплатить за место в день 2000 гривен, 3000 гривен за склад и 50 гривен за весы. Милости просим, мы начинаем торговать героином. По-другому То просто не хочет потянем. Здесь работать 150 тысяч гривен. Будьте добры. Подождите, ты про ГТ. Метро забыл сказать. Метро забыл, это уже сказали в раз. Итак, я извиняюсь, это моя позиция. У вас а мои Я камералы. скажу проще. А, когда начиналась а, война, да, кто пошел в Киев? Там никто помогал. Что, когда не а, было. У нас на рынке сколько есть сейчас? У ну, сколько на ребят поуходило ну, с базара? А, на да, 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 ребят? Да. Подождите секундочку, у вас есть контактные телефоны с МВД, с прокуратурой. Станьте на сторону людей и сообщите всем, что каждую ночь идет угроза разрушения этого рынка. Вы понимаете, да. вообще-то это коммунальная собственность. И всего лишь аренда. Как, как это? Ну вот это, а что, это частная земля, что ли? Здесь два гектара земли, я на которой расположен я этот радиорынок. 16 лет он здесь стоит. Римущество. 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 По плану здесь проходит капитальное строение, которое преимущество. Можете... Давайте вы найдете немножко время, вникните. И мы, может быть, пообщаемся. Это потому смешно. что ситуацию надо как-то спасать. Потому что, потому что, ну мы же с вами знакомились, да, мы вы же знаем, да, друг друга, правильно. Вот все люди здесь 500 человек, еще возьмут с собой еще по трое, и а мы придем к вам приедут, в понедельник в будем... ХМ, да. Вместе только карман, не на улице. Не, только не ну, на, на улице мы будем, а вовнутрь зайдем. Давайте не, не, допу, не надо допускать до этого. Не надо. Зачем? Давайте сейчас. Ну дайте команду своим заместителям. Позвоните Кличко. Ну скажите, ситуация вышла из-под контроля. Да здесь много полицейских, могу дать вот начальнику. Не, ну если честно, ли? когда я брал трубочку, я Привет. ничего другого Привет. не, не надеялся услышать. Слышишь, а что извините, чиновник лепит фаворитов? Вот я так знаю. вот, такое мнение. Я не знаю. Я не знаю. Он не в курсе. Он еще один чиновник лет. Я только прилет. Да, От к сожалению, легчащие. Да, закон находится на стороне. Да, вот именно таких. Вы же публично нехороших да. людей. Да. Я не про вас сейчас умею. Суд. И суд. Печерский. Да здравствуй, самый гуманный суд, да. Не, вы поймите, здесь как ситуация выглядит? Каждую ночь реально могут рынок снести. Каждую ночь я вам обещаю, до понедельника. <суждающий> Договорились, если вы обещаете, я Хорошо, давайте подключим. Подождите, ребят. Давайте подключим электричество. Давайте сейчас подключим электричество. Полиция, давайте сейчас откроем туалет. От воду. И будем разговаривать. Пойдет? Дяков. На плеса подключить электроэнергию, это Вот прямо здесь место Если вопрос плеса. стоит в проплате, мы готовы собрать деньги и на счет положить. Если не хотят в чемодане, мы занесем в чемодане. Вашим вашем Де -де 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 -де. Нам нужна электроэнергия, мы готовы за нее платить. Если они в сговоре с администрацией рынка, которая реально сбежала, отключили людей от работы, мне надо заплатить налог, мне отключили? надо... Леса взял и отключила нас. Вот Потому прямо здесь можно пойти Ход� посмотреть. Просто топоро топором отрубили, да, Ну, ну, как-то э, э, так, понимаете, Если Вы можете дать дис... команду прямо сейчас? -с! С -с! Смотрите, а, Леса не производит электричество и не торгует. Да, да, местности. мы это знаем. Да. А как они могли? Добавить? Ну вот так вот. Как да. так. Видите, как получилось? Ну что, Вам бардак. А страна, страна, что страна ну, бардака. Возьмите, возьмите ответственность на, на себя да, и дайте команду. Люди Смотрите, люди сколько людей пойдут отдыхать. Смотрите, у вас там жена, не У вас, а у нас, ну, у вас на районе стоит мойка, которая называется мойка, но по самой сути СТО. Они сейчас берут в города электричество, От понятно будет. откуда. Потому что мы на плеса отключили, а они функционируют. Да. Он да откуда за... они да, берут мы электричество? Мы что ну что, может подключимся? Может мы в плеса сходим? Давайте пойдем. Давайте. Здесь 200 метров, 200 метров сразу мы вот здесь. Мы сейчас вместе мы пойдем, пойдем сейчас. вам покажем. Давайте в ПЛЭСа наберем, вот есть телефончик. Мы готовы заплатить. Если у них действительно стоит вопрос задолженности, меня за параллельно 7, Давай, Давайте закончим сейчас блокировать дорогу. И Сначала электричество. Электричество, Сначала Сначала да, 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 да. а потом. Да, суть, суть вашей Кировника акции должна быть. Суть вашей акции, обратите не, на себя внимание. Да, сейчас на данный момент вы свою задачу выполнили вы обратили внимание, к вам приехали уже готовы мы же не на Приехали диалог. выполнять задачи. не мы, Смотрите, мы, мы, внимание. мы это, Ну давай, давайте, давайте создавать хотим, Ну что, пойдемте в плен? Есть, 20, 20, 20 часов вчерашних суток Сейчас пытаемся. Да, пошли. Включайте или да, вы, вы делаете звонок, постим. нас подключат и сейчас мы. Можно мы, я, я, я тоже откану. пойду? с да. тоже мы сейчас все посмотрим, да, да. как включается электричество идем в Киеве на Харьковском районе. 30 минут. Как решается вопрос. Как вопрос, да. Раз да. чиновники не телятся, значит... Давайте. слушай, Вы, вы провокатор, наверное, я, я провокатор? Я гражданин. Вы делаете свою задачу. Провокатор, провокатор. Да, смотрите. С вашими декларациями. А откуда прилетел? Извините. Спасибо, что вы пришли к Оставайтесь, пожалуйста. Оставайтесь, как договаривались. Ушли подключать электричество. На ринку відключене електричество, закриті туалети, закрита вода, все перекрито. Транспорт, світофори, так як тут електричество відключено, світофори не працюють, пробки. Сьогодні на вулиці Рівуцького проходить ярмарок. Повинен був сюди приїхати кличко. І оцій акції приурочені приїзду кричка. І Позвался? не позвался. Дискомфорт и потеря рабочего места, понимаете ли Дискомфорт и потеря рабочего места. У меня нет другого зара. Ну как вы? Да, чтобы да, ну, ты просто понимал, 3 числа то, что нам выйдет. Пожалуйста. За сутки. За сутки это все. Да, за сутки. И вот я считаю 2000 гривен. За что за сутки? А тут ну аренда, аренда контейнера 2000 гривен. Смотри. Сутки. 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 Но стоимость, смотри, ты неправильно читаешь. Стоимость и услуги рынка. То есть ты пришел вот здесь на территорию рынка. Хочешь продавать яйца, молочные, бобовые, фасоль, горох. 2000 гривен в день. Кто готов заплатить за вас? Нет, Подождите, по кто из по по вас по подожди. готов заплатить 2000 гривен за то, что приедет бабушка, которая в селе его вырастила? Можно? Ваша Можно? мама, ваши друзья и ваши Нет, товарищи. Можешь... Это все равно. 2000. 2000. Да. 2000. Да, можешь... это, это, это я не, не знаю. Ну, аренда контейнера. 3000 гривен. И прокат весов. весов. Это 3000 гривен. И позиции, которых осталось. Нет. Стоп, подожди. Общая цена за контейнер по Она... всему списку одинаковая. Нет. Стой, надо... 40... а теперь... Нет, стоп, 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 подожди, тормози. А ты с... сочетай цены юности и пиццерии. Нет, я сочетаю. Там подожди, а, ты сочетай. Там дети живут, мы У нас тоже дети есть. Пошли вы в Верховную Раду, придурки. Нет. Мы будем. Мы, там Так что? нашу тут вы трапили. Детей. иди там по леді травить. А майдан тоже вы? был там. А идите туда. Знаете, женщина в вы Что делать? А, а по по -тругому по -тругому нельзя, затушить и Но не придурки. Чокнутые, понимаете? Когда по по ну, по по не могут чокнуть, голове никак не... Они начинают сами себе травить. Пошел ты под Верховную Раду! Еще раз говорю, придумай. А вот этого все, это... Должен тот рынок подняться. Я не Что, пьяный, А вы меня я мы как бы дайте договориться. Но, мы три недели мирно просили, умоляли, я говорили. Я, я, я тоже не принимаю. ребята, Ну Вы сказали, да. даем революцию в Украине. Ну так как обычно, пацаны. Нет, нет, такая... Что, ребята? Нет? Ну что? Просто слабо. Просто слабо. Ну заметно, да. что вам всегда слабо?